Дивадивное чудо чудное. Боже, какая она красивая роза. Эта малышка просто поражает. Посмотрите, какие цветы. Есть и зеленые, салатовые. Серединка розовая, яркая. Ой, ну все. Просто нет слов. А вот эти малышки, которые раскрылись. Какая же она красивая. Просто красивая. Рядом почвопокровочка белая роза. Ой, тоже не помню название. Потом напишу. Это весь куст. Вот это все бутоны уже начинают раскрываться. Красавица. Просто. Всем доброе утро. Шедевр. Рекомендую всем эту розу. Я не перестаю ей восхищаться. Красота. Каждый цветок, каждый бутон. Просто неповторим. На курей и на собак. Весело у нас тут. Так, кто тут шипит? Вот такая красота. Просто красота. Рядом почвопокровочка хлоум. Цветет. У нас прошел дождь. Такой хороший дождь был 2 дня назад. Но и до сих пор сыро. Ой, а что это у меня? Начали прорастать мои первоцветы. Ну да. Кстати, она самоочищающаяся. Это я перед работой. То на сегодня дождь обещают. И смоет всю эту красоту. Еще покажу второе цветение. Юбилей принц Монако. Бутоны почти уже все раскрылись. И вот такой фейерверк цветов. Просто яркая вспышка. Бордюрки. Бордюрка. Обильно цветет. А там малышечка. Капучино.
Так, ну все, я побежала теперь. Пока-пока.